Ну что, ребят, всем привет! Я на даче. Тут курочки кричат там у соседа. О, Ричард мой бегает с мячиком. И я сегодня сделал вот такой вот лекал для своего станочка, для ручного. И отремонтировал кувалду. Залил. Она у меня снималась. Я взял, залил туда термоклей. Теперь ничего не болтается. Думаю, что не свалится. Тем, кто по этому поводу скажет, что я залил термоклеем, пишите, ставьте лайки. Всем доброго дня.